Больше провоцирует. Больше про, э, идет от них как провокация, чтобы мы открывали огонь. Ну, взять вот вчера около 12 ночи э, пыталась ДРГ пройти. Корец дали нормальный им отпор, чтобы они не прошли на, на нашу территорию. Если погода им сопутствует, то на не выходит. Если погода как луна была по налуне, их почти не было. Сейчас темно, ничего не видно. база Ну, пару раз в неделю по-любому ходят. Куда двигаются? Да, давай. Позиции вон вдали у них, там у них укрепление там же у них и техника. И они пытаются оттуда время от времени по соседнему воку прострелять. Плюс прикрытие ДРГ отвлекает на себя корица внимание, чтобы ДРГ прошло. Есть вас, ну, когда приезжали, вот, то, что нам не снимали, что у нас же это самое, не Одесса не, не было, полуграждан. Настрой бойцов воевать. Воевать и гнать их подальше отсюда, как говорится, с нашей земли потому что это наша земля, не их. Не мы к ним прошли, а они к нам пришли.